Всем привет, ребят! Сегодня хочу снять распаковку. Вчера я купила вот такие вот шарики. Сняла на видео их распаковку. Но видео не вышло, удалилось. И чупик я села на видео. Оба чупика, кстати. И придется мне сегодня переснимать. Чупик я села, а игрушка там. А еще я плюс сегодня купила вот такие еще два. Мама сняла только обложку. Да, мама? Вот. И давайте начинать. Вчерашние, оно стоит каждый по 100 рублей. Это 4 штуки, я дала 400 рублей. Давайте. И они очень тяжелые. Я хочу собрать всю коллекцию. Конечно, это мальчишеская коллекция. И что? Ну, может быть, и девчонки смотрят, но мне игрушка сами нравится очень. Вот такой вот мультик. Тут вся коллекция. Думаю, из этих не будет у меня пустотки. Думаю, вдруг будет. И это вот такая вот игрушка тут. Странные. Они одеваются, наверное, на карандаш, мне кажется. Следующая игрушка вот эта, без чупика тоже. Тут, кстати, написано чупик. Чупик. Ну вот. И тут у нас такое же чудовище, только другое. Вот зеленое. На черепашки ниндзя похоже. Напишите в комментах, кому нравится такая коллекция. Ну, мне, честно говоря, нравится. И вот эти два откроем. Тут я не знаю, честно говоря, что тут. Зачем это? Почему это? Тут такой монстрик прикольненький. Он не очень аккуратно сделан. Вот такой вот монстр. И тут отличный чупик. Следующее, последнее. И это, смотрите вы. Ой, такую милушку. Самую любимую. Ауч. Ой, мама. И это вот такой вот милошка. Покажу на какашку. Прикольный. Он тоже похоже одевается на карандашик. Окей, ребят, давайте все запакуем обратно. А можно я чупик съем? Один чупик всем. Мне вот эти игрушки очень, честно говоря, понравились. Я, наверное, буду собирать коллекцию. Не судите строго, ты девчонка, и как бы ты не должна собирать мальчишеские коллекции. Почему именно мальчишеские? Может быть, и девчонки смотрят. А, точно, у меня Юдина Вера, одноклассница, фамилию, отчество не буду говорить. Вот, она как бы тоже такую коллекцию всю собрала. Напишите, ребята, если вы, мальчики, меня смотрите, напишите в комментах, как этот мультик называется. Такая вот картина. Вот все эко. Конечно, если туда ставить игрушки, всякие колечки, удобно очень. И вот столько получилось шариков. Если это видео наберет целых 10 лайков, да, 10. Мало. Да, 10. Потому что все равно не берете 10 лайков. Ну, если вы, конечно, наберете. О, у нас смешно. Это уже распаковывать я была, не мама. Видите, уже ужасный. Я смотрю, как вам показать сейчас.
Сколько градусов? У нас вот такая вот пчелка тут на окне висит. Ай, моего грызуна клетка. Ну, мы его грызуна дали другу. Это год назад. И сейчас минус. Подожди, это минус, ребята, или плюс? Минус 40. Точно. Плюс 40. Нет. Мама родная. О, мамия. Наверное, сейчас либо минус 4, либо плюс 4, либо плюс 40. Ну, плюс 40 не думаю. Вот. Минус 40. Думаю. Уже ветер, ребята, ужасный. Не знаю, пишите в комментах, какая у вас погода, как бы. Очень плохая погода. Ну сейчас дам.